Быстрый, сытный и вкусный завтрак за 5 минут. Нам понадобится творог, обычный, у меня 5%, свежая зелень, укроп или петрушка, а также специи или соль. Я добавила только перец. Дальше на терке натираем сыр или, как я, мелко режем сыр ножом. Теперь мы все это перемешиваем, и у нас получилась начинка для нашего конвертика. Дальше я беру лаваш, нарезаю его на длинные прямоугольники, кладу начинку и сворачиваю в такие вот большие треугольники. Я готовлю этот завтрак уже второй раз, и в первый раз треугольники у меня были поменьше, потому что я положила меньше начинки. Готовые конвертики обжариваем на сковородке примерно по 5 минут. Это мой телеграм-канал, не забудьте подписаться, там больше меня и моей жизни. И новости об учебе. Всем пока-пока, приятного аппетита!